Вы можете спать рядом с эмоциональным предателем и даже не подозревать об этом. Она находится прямо рядом с вами. Она говорит «спокойной ночи». Она ложится с вами в постель. Она сидит с вами за одним столом, но больше не делит с вами свою душу, потому что ее желания, ее внимание, ее страсть больше не принадлежат вам. И вы все еще думаете, что это просто период, что она запуталась. Нет, она не запуталась. Она выбирает. Она просто еще не хочет в этом признавать себя. Женщина не скажет вам прямо, что больше не желает вас. Она так не поступит. Что она делает? Оставляет подсказки, мягкие фразы, казалось бы, безобидные, которые, если вы не умеете их читать, разрушают вас изнутри, а вы не можете объяснить, почему. Сегодня я раскрою эти фразы, те, что женщина произносит, когда уже желает другого, когда она уже начала уходить, но хочет, чтобы вы это поняли сами. Таким образом, она сможет оправдать все, что последует дальше. Я не собираюсь опираться на сентиментальность. Я опираюсь на реальную психологию женского разума, на многолетний опыт слушания женщин, рассказывающих мне то, чего их мужья никогда не знали. Я полагаюсь на клинический опыт и на жесткую древнюю мудрость стоиков. Потому что, когда мужчина учится различать женщину с ценностью и распущенную женщину, они перестают использовать его. Сегодня я покажу вам 7 самых опасных фраз, которые говорит женщина, когда она больше не выбирает вас, хотя все еще живет с вами. И если вы их узнаете, вы перестанете быть последним, кто узнает. Вы перестанете быть мужчиной, чей дом, душа и постель постепенно гаснут без понимания причины селия. И я здесь не для того, чтобы утешать вас. Я здесь, чтобы встряхнуть. Потому что если вы сейчас не проснетесь, вы останетесь полезным, верным и преданным мужчиной. Так что слушайте внимательно, потому что после этого видео либо вы возьмете контроль, либо у вас его полностью отнимут. Когда женщина говорит вам «я чувствую отстраненность, но не знаю почему», вместо того, чтобы поднять тревогу, вы опускаете голову, как раненый щенок, думая, что это ваша вина, что вы потерпели неудачу, что нужно стараться усерднее. Нет, эта фраза не призыв к вниманию. Это начало отдаления. И самое страшное, что оно началось очень давно. Вы просто не хотели это замечать. Мы на первом ключевом моменте видео, и я не стану смягчать. Когда женщина говорит, что чувствует отстраненность, это значит, что она уже начала смотреть на другого мужчину теми глазами, которыми раньше смотрела на вас. Ваши руки больше не возбуждают ее. Ваши слова больше ее не волнуют. Она уже не ждет ваших сообщений, потому что ее желание ушло дальше. И когда желание женщины уходит, ее тело все еще касается вас. Да, но ее душа больше не принадлежит вам. И знаете, что самое мрачное в этой фразе? Она точно знает, от чего она отстранена. Она отстранена от вас, от вашей энергии, вашего запаха, вашей силы. Она больше не желает вас. Но не может сказать это напрямую, потому что тогда ей придется признать свою собственную роль в этом. Поэтому она маскирует, камуфлирует это, прячет за мягкой, почти духовной фразой, будто отправилась в какой-то внутренний путь, а на самом деле становится все более внешней, более далекой, ближе к другому. Женская психология, настоящая, а не из журналов, умеет манипулировать нежностью, потому что умная женщина не рвет отношения внезапно. Она разрывает их понемногу. Она эмоционально опустошает вас, сохраняя вид, что все еще рядом. А вы, если не тверды, окажетесь в положении просящего внимания, не осознавая, что вы уже соперничаете с невидимым мужчиной. Тот мужчина существует в ее желании. Вы не знаете кто, но он там. Я не хочу, чтобы вы принимали это как драму. Я хочу, чтобы вы поняли это таким, какое оно есть. Код женского разума. Потому что выражение «я чувствую отстраненность» — это не начало, это конец. И если вы воспринимаете это как шанс вернуть ее, вы проигрываете быстрее, чем можете себе представить. Не потому, что она это говорит, а потому, что она больше не видит вас как мужчину. Теперь вы просто кто-то, кто есть рядом. А для женщины это эмоциональный эквивалент смерти связи. Так что внимательно послушайте меня. Если вы слышали эту фразу в последние несколько дней, не спрашивайте ее, что случилось. Вы уже знаете. Не пытайтесь восстановить связь. Она не хочет возвращаться. Ей нужно уйти, не выглядя виноватой. Она хочет, чтобы вы продолжали быть ее эмоциональной опорой, в
то время как ее разум уже загорается другим. И если вы не оборвете это сейчас, если не поставите границы, вы будете мужчиной, которого она покинула медленно. Тем, кто верит в историю отстраненности как просто этапа, хотя на самом деле это прощание, которое уже началось. Женщина, которая говорит это, не запуталась. Она желает, но не вас. И если вы не увидите этого, не отреагируете, не встанете и не посмотрите на себя в зеркало с здоровым гневом, с ясностью, вы будете последним, кто узнает, что вы больше не часть ее истории, а только часть рутины. И там, друг мой, нет желания, только жалость. Если она говорит вам «я чувствую отстраненность», не игнорируйте это. Но если потом добавляет «мне нужно время для себя», это время реагировать, а не понимать. Потому что эта фраза не невинна. Это не эмоциональная зрелость. Это прикрытие, маскирующееся под размышления. А мужчина, который верит в это, уже проигрывает. Мы на втором ключевом моменте видео, и эта фраза «мне нужно время для себя». Эта фраза, повторяющаяся в миллионах разбитых отношений, имеет только один настоящий смысл. «Я хочу спать с другими мужчинами», не объясняясь. Жестко, да, но правда. И если вы не понимаете это так, вы обманываете себя. Я говорю это из опыта сотен женщин на консультациях. Когда женщина просит пространства, она не просит его, чтобы медитировать в лесу или наладить связь с собой. Она просит время, потому что у нее уже есть другой мужчина в мыслях, потому что есть тот, кто заставляет ее дрожать, и это не вы. Ей нужно не время. Ей нужно разрешение, камуфляж, свобода, эмоциональная пауза, где она может попробовать новую жизнь, не разрывая полностью старую. И вы, если вы не проснулись, поддаетесь этому. Вы говорите «да», вы говорите, что понимаете, вы обещаете ждать. Ждать ее. Ждать женщину, которая уже играет в свободу, пока вы остаетесь послушным дураком. Это не любовь. Это отсутствие достоинства. Это предательство себя. Стоики не говорили об эмоциональном понимании. Они говорили о самообладании, о том, чтобы видеть реальность такой, какая она есть, и действовать с логикой, а не с желанием. Знаете, что делает твердый мужчина, услышав эту фразу? Он не спорит, не умоляет, не унижается. Он смотрит женщине в глаза и говорит: «Бери все время, которое тебе нужно, но не возвращайся, потому что я не второй выбор. Пока вы сомневаетесь, я уже решил. Но, конечно, чтобы это сказать, нужна сила. Нужно любить себя. А у многих ее нет. Многие зрелые мужчины, преданные годами рутины, отсутствием связи, равнодушием, хватаются за любые крохи внимания. И когда она говорит, что ей нужно время, вместо того, чтобы почувствовать обман, они ее оправдывают. Она устала. Ей нужно найти себя. Ложь. Ей не нужно находить себя. Ей нужно проверить новые возможности, а это, мой друг, называется эмоциональной распущенностью, которая часто ведет к физической распущенности. Так что помните, когда женщина просит время, вы не теряете ее, вы спасаете себя, потому что эта просьба – замаскированное признание. И если вы это позволите, если вы дадите ей разрешение, вы говорите себе, что вы недостаточно достойны, чтобы требовать ясности. Ведите себя как мужчина, не ждите, не объясняйтесь, не умоляйте, потому что тот, кто дает время, теряет уважение. И когда женщина перестает уважать вас, ничего не имеет значения, ни один жест не достанет до нее, желание угасает, и вы становитесь эмоциональным дураком в истории, где вас уже не выбирают. Когда женщина начинает эмоционально отдаляться, она не всегда уходит физически. Иногда она продолжает обнимать вас, улыбаться вам, даже спать с вами. Но что-то уже ушло. Что-то, что вы чувствуете, хотя не можете объяснить. Это желание. И когда желание уходит, оно не кричит, оно оправдывается. И это делает с помощью одной из самых распространенных и самых обманчивых фраз. Мы на третьем ключевом моменте видео, когда она говорит вам: «Не все должно быть физическим». Подумайте, она не говорила это, когда смотрела на вас с тоской, когда целовала вас без причины, когда раздевалась без чувства вины. Этой фразы не было, когда вы были тем, кто заставлял ее чувствовать себя живой.
Она появляется теперь, правильно? Когда вы замечаете, что она не трогает вас так же, как раньше, когда ее ласки стали обязанностью, когда тело присутствует, а интимность — нет. И вместо того, чтобы признаться в этом, она бросает вам духовное оправдание. Не все должно быть физическим. Конечно. Но когда женщина по-настоящему желает мужчину, физическое не нуждается в оправдании. Оно ищется, провоцируется, наслаждается. Если теперь ей нужно это объяснять, значит, она больше не чувствует это с вами. И знаете, что самое извращенное в этой фразе? Она заставляет вас сомневаться в себе, думать, что вы просите слишком много, что вы бессердечны, поверхностны, мелки. Но правда в том, что вы не просите больше, чем раньше шло естественно. Происходит то, что она больше не хочет этого с вами, но боится сказать прямо. Потому что если бы она сказала, ей пришлось бы признать, что ее тело уже пробуждается где-то еще, что она уже фантазирует о другом, что если она не отдается вам, значит, она уже делает это мысленно или физически с другим. Это один из самых тяжелых моментов для мужчины, потому что здесь не просто отказ. Здесь эмоциональное обманчивое поведение. Она отказывает вам в контакте, но продолжает вести себя так, будто все в порядке. Как будто важно не тело, а связь. Но вы не ее терапевт. Вы не ее эмоциональный друг. Вы ее мужчина. И если женщина перестает отдавать себя вам физически, вы больше не мужчина. Вы – спутник, добытчик, отцовская фигура. Все, что угодно, кроме желанного мужчины. Здесь вы должны применить стоическую мудрость в самой жесткой форме, чтобы отличить кажущееся от настоящего, оправдание, от истины. Потому что если вы примете эту фразу без вопросов, вы станете соучастником собственной эмоциональной кастрации. Вы превратитесь в мужчину, который терпит жизнь рядом с женщиной, которая относится к нему как к брату, в то время как другой мужчина касается ее как женщины. И я скажу вам то, что многие не хотят слышать. Если женщина перестает желать вас физически, и вы принимаете это с покорностью, думая, что это просто часть жизни, вы предаете себя. Вы молчаливо говорите, что лучше остаться с той, кто больше не выбирает вас, чем встретиться с пустотой и вернуть свою силу. И это начало конца. Потому что нет более унизительного поступка, чем продолжать трогать женщину, которая уже отдала себя кому-то другому, пусть даже только в мыслях. В следующий раз, когда она скажет вам «не все должно быть физическим», не спорьте, не объясняйтесь, не спрашивайте. Просто молча посмотрите на нее и наблюдайте с глазами мужчины, который точно знает, что это значит, что желание ушло, что вы уже не в ее огне. Что если вы остаетесь, значит, предпочитаете быть тенью, а не снова стать светом для себя. После того, как женщина говорит вам «не все должно быть физическим», следующий этап — это не примирение или честность. Следующий этап — вину, не ее, а ту вину, которую она возложит на вас, потому что ей нужно оправдать свое отдаление. Ей нужно, чтобы вы были проблемой. Ей нужно чувствовать себя жертвой, чтобы она могла предавать вас без тяжелого бремени совести. И она делает это с помощью фразы, такой же старой, как и трусливой. Мы на 4-м ключевом моменте видео. И это когда она говорит вам «ты тоже изменился». О, конечно. Теперь, видимо, изменились и вы. Неважно, что вы продолжаете обеспечивать, работать, заботиться о ней, эмоционально поддерживать. Это не важно. Ей нужно оправдание. Ей нужно сказать, что вы стали холодным, скучным, отстраненным. Знаете почему? Потому что так она уравновешивает вину. Так она может вести двойную эмоциональную жизнь, не выглядя виноватой в разрыве связи. Потому что в случае, если когда-нибудь вы узнаете о другом, она может сказать, что вы уже не были прежним. Это одна из самых разрушительных психологических игр женского разума. Когда она начинает уходить, она не говорит это, чтобы что-то улучшить. Она не говорит с целью что-то решить. Она говорит, чтобы создать эмоциональное алиби, чтобы, если вы когда-нибудь с ней столкнетесь, у нее уже была готова защита. «Я не хотела, но ты меня оттолкнул». Если вы не тверды, вы попадетесь на это. Вы извинитесь за то, чего не делали. Вы почувствуете вину за то, что были стабильным, пока она внутри разрушалась. В конце концов, поверьте, что ее эмоциональная или физическая неверность
ваша вина, но это не так. И вот здесь вы должны действовать с настоящей мужской мудростью, не чувством вины, а ясностью. История не рушится из-за несправедливого обвинения. История видит намерение слов. Если вы этого не сделаете, вы потеряете достоинство во имя предполагаемой ошибки, которую никогда не совершали. Вы примете, что ваша холодность спровоцировала ее желание, что ваша рутина оправдала ее отдачу другому. Нет, дело не в вас. Дело в ней, в ее пустоте, трусости, желании почувствовать себя кем-то другим, не разрушая свой образ. Вот почему она должна обвинить вас. Потому что если вы – проблема, значит, она может делать вид, что невиновна, отдаваясь другому, телом или умом. Здесь вы должны встать эмоционально. Не защищайтесь, не умоляйте, не объясняйтесь. Когда женщина говорит вам «ты тоже изменился», смело посмотрите ей в глаза и скажите то, чего не осмеливается сказать ни один мужчина. «Да, я изменился, потому что я вырос. Потому что я больше не терплю то, что раньше терпел. Потому что я больше не тот мужчина, который молчит, когда его предают сладкими словами». Это ответ, который ломает игру. Это фраза, которая заставляет ее посмотреть в зеркало. Потому что в этот момент вы перестаете быть виноватым и становитесь мужчиной, которого она больше не может манипулировать. И когда вы ломаете эту игру, когда не принимаете вину, которая вам не принадлежит, вы возвращаете нечто гораздо более ценное, чем ее одобрение. Вы возвращаете свой центр, свою силу, свою способность выбирать, кто войдет в вашу жизнь, а кто уйдет без объяснений, потому что да, вы изменились, но к лучшему. Чтобы перестать позволять женщине гасить ваш свет только потому, что она не умеет сказать, что больше не выбирает вас. После того, как она обвинит вас классической фразой «ты тоже изменился». То, что последует дальше, не попытка сблизиться. Все наоборот. Это тонкое отстранение, эмоциональное исчезновение, замаскированное под усталость, медленное, методичное, безмолвное охлаждение, и вы даже не замечаете этого, потому что она оправдывает это чем-то, что невозможно оспорить. Здесь мы подходим к пятому ключевому моменту этого видео, когда она говорит «Я сейчас не хочу говорить, я устала». Она произносит это в конце дня, когда вы чувствуете себя странно, неуютно и отстраненно. Пытаетесь поговорить. Спрашиваете, все ли в порядке, хочет ли она что-то сказать, происходит ли что-то между вами, и она, не повышая голоса, даже не раздражаясь, бросает вам эту фразу «Я устала». Как будто физическая усталость важнее той эмоциональной трещины, что растет между вами. Как будто говорить нечего, как будто момент не важен. Но вы знаете, что это не просто усталость. Вы чувствуете перемены, вы чувствуете дистанцию. Она больше так не смотрит на вас. Что-то ушло. И вместо того, чтобы настаивать, вы сдаетесь, говорите «Ладно, поговорим потом». Но этого потом никогда не наступает, потому что она не ждет подходящего момента поговорить. Она избегает разговора с вами. Дело не в усталости от рутины. Ей надоело притворяться, что она все еще заботится. А самая извращенная часть в том, что она не устала от всех окружающих. Если кто-то другой напишет ей сообщение, если ее телефон зазвонит с сообщением, от которого она улыбнется, она не устала. Вот тогда она полна энергии. Вот когда отвечает. Вот когда оживает. Потому что усталость не физическая, а эмоциональная. Но только с вами. А вы, не желая быть навязчивым, думая, что должны понимать, молчите. Даете ей пространство, даете время. И сами начинаете увядать, не замечая. Потому что каждый раз, когда она говорит «я устала», она на самом деле говорит «мне не хочется с тобой иметь дело, мне недостаточно важно ломать себя ради этого разговора». Это правда, никто вам не скажет, но скажу я. Из практической психологии это называется постепенным отстранением. Это техника, которую многие женщины используют, не осознавая. Они не уходят внезапно. Они постепенно выключают вас, охлаждают, делают невидимым. А пока вы пытаетесь понять, кто-то другой начинает занимать это место. Кто-то, кому у нее есть энергия, с кем она действительно хочет говорить в 11 вечера. Здесь вы должны действовать силой, а не жалобами, присутствием, твердостью. В следующий раз, когда она скажет «я сейчас не хочу говорить, я устала», не отвечайте лаской, не говорите «я понимаю».
Посмотрите на нее. Подождите несколько секунд и скажите: то, о чем ты сейчас не хочешь говорить, не объясняй мне потом, потому что я тоже устаю, но не прячусь и не ухожу. Не эмоционально, не физически. Иду с достоинством. Потому что мужчина, который настойчив там, где его больше не хотят, становится жалким. А вы здесь не для того, чтобы умолять. Вы здесь, чтобы вас уважали. Не путайте. Молчание не всегда уважение. Иногда это трусость. И если вы не выскажетесь, не возьмете инициативу, вы в итоге станете тем мужчиной, который привык к «я устала», как к молитве. Пока другой мужчина будет ее допоздна после того, как она говорит «я бы хотела исчезнуть». Можно подумать, что наступает дистанция. Но нет. За этим следует нечто более запутанное, более соблазнительное, сложное в управлении. Потому что женщина, которая хочет убежать от своей жизни, не изолируется. Она становится ближе и делает это, говоря что-то, что звучит как вопрос, но на самом деле идеальная эмоциональная ловушка. «Я не знаю, что с тобой происходит». Мы дошли до 6-го ключевого момента этого видео. И если вы не распознаете эту фразу, какой она есть на самом деле, вас затянет иллюзия, которая съедает изнутри. Представьте на мгновение. Вы с ней. Взгляды уже наполнены чем-то, что никто из вас не признает. Напряжение очевидно. И тогда с застенчивой улыбкой и почти детским тоном она бросает эту фразу. «Я не знаю, что с тобой происходит». Она говорит это так, будто потерялась, как будто вы сбиваете ее с толку. Но она не потерялась. Она прекрасно знает, что происходит. Она нравится вам. Вы возбуждаете ее. Вы сбиваете с толку. Да. Но не потому, что это неожиданно, а потому что именно этого она и ищет. Просто не может сказать прямо, потому что тогда ей пришлось бы признать желание. Признать измену. Поэтому она предпочитает маскировать это под замешательство. Эта фраза – блестящий психологический ход, потому что вы оказываетесь в роли эмоционального виновника, непреднамеренного провокатора. И если у вас не хватает сил, вы попадаете в эту игру. Начинаете верить, что между вами что-то особенное, что происходящее уникально, почти волшебно, но это не так. Это повторяющийся шаблон женщин, которые не смеют прямо смотреть в лицо своей пустоте и предпочитают заполнять ее энергией мужчины, все еще зацепленного за чужие эмоции. Визуализация проста, но мощна. Представьте, что вы стоите перед ней. Все, что она говорит и делает, направлено на вас. Она по-другому с вами разговаривает, она по-другому смотрит. И когда она бросает эту фразу, вы обезоружены, перестаете думать, перестаете наблюдать, просто чувствуете. И в этот момент вы перестаете быть мужчиной с направлением и становитесь мужчиной, который реагирует. Вы больше не ведете, больше не решаете, просто ждете. И вот настоящая потеря – перестать быть тем, кто берет на себя ответственность. Тот, кто застрял в этом шаблоне, живет в постоянном противоречии. Он хочет ясности, но его захватывают двусмысленные фразы. Он хочет уважения, но радуется, когда его используют как эмоциональный выход. Он хочет настоящую женщину, но запутывается с той, кто лишь играет в жизнь. И в конце концов остается один, усталый, сбитый с толку, сомневаясь, было ли все это настоящим или просто фантазией, замаскированной под связь. Эта фраза «Я не знаю, что с тобой происходит» не мягкость. Это мягкая эмоциональная манипуляция. И если у вас нет ясности, нет силы, она превращает вас в мужчину, который вцепляется в каждый жест, каждое слово, будто это доказательство любви. Но это не так. Это крючья. И если вы клюете, проигрываете. Потому что глубоко внутри она знает, что происходит. Что она не знает, так это того, достаточно ли вы сильны, чтобы противостоять, или наивны, чтобы поверить. После недель, а может месяцев замаскированной дистанции, молчаний, окутанных фразами вроде «я устала» или «мне нужно пространство», наступает момент, когда притворяться больше невозможно. Она не хочет говорить. Она не хочет спорить. Она не хочет оправдываться. Она просто хочет бросить фразу, звучащую глубоко, но на самом деле являющуюся приговором. Мы на 6-м ключевом моменте видео, и это когда она говорит «Я люблю тебя, но я не влюблена в тебя». Эта фраза хоть и кажется поэтичной, эмоциональная казнь.
Это самый утонченный способ женщины сказать: «Ты меня больше не возбуждаешь, но я хочу уйти, не выглядя злодейкой». Она бросает: «Я люблю тебя», как соблазн, как щит, чтобы вы не реагировали гневом или упреками, а потом она убивает это «но я не влюблена». Как будто любить – это интеллектуальный акт, а быть влюбленной – разрешение желать другого. Вы, как любой раненый мужчина, пытаетесь понять. Удивляетесь, как возможно любить и в то же время не желать. Как можно желать вашего благополучия, но не вашего тела? Как можно ценить вас как человека, фантазируя о другом мужчине каждый раз, когда закрываете глаза? Но это ловушка, потому что эта фраза не значит, что она вас любит. Она значит, что ей вас жаль. Она не хочет вас ранить, но и оставаться с вами тоже не хочет. Поэтому она держит вас там наполовину настоящим, наполовину отсутствующим, как растение, которое больше не поливает, но и не вырывает. На моих консультациях я слышала эту фразу тысячи раз, и она всегда появляется, когда женщина уже пересекла эмоциональную черту с другим, когда ее тело больше не откликается вам, а вина мешает ей быть честной. Тогда она бросает вам этот ядовитый камень. «Я люблю тебя, но не влюблена в тебя». Вы не осуждаете ее. Думаете, что что-то еще осталось, но ничего не осталось. Только память о том, кем вы были. И потребность оправдаться, пока она уже смотрит на другого, как на новую возможность. Это тот момент, когда многие мужчины теряют себя, потому что хотят вернуть влюбленность. Начинают готовить для нее, удивлять, делать то, чего не делали раньше, но слишком поздно. Дело не в усилиях. Дело в связи. И если она уже связана с другим, вы можете дать ей мир, а она все равно будет смотреть на вас, как на мебель. Стоическая философия ясна. Не настаивай там, где тебя больше не ждут. Потому что настойчивость – это не любовь, а унижение. А мужчина, который унижает себя ради женщины, которая его больше не желает, теряет не только партнершу. Он теряет самоуважение, потеряет суть, потеряет силу. Поэтому в следующий раз, когда она скажет «Я люблю тебя, но не влюблена в тебя», не отвечайте лаской. Не говорите «Давай попробуем снова». Спокойно взгляните на нее и скажите «Тогда не люби меня, потому что я не рожден любить наполовину». И уходите решительно, без слез, без слов. Потому что настоящий мужчина не конкурирует с призраками. Он уходит, прежде чем потеряться в истории, в которой его больше нет. Она не любит вас. Она вспоминает вас с теплом. А тепло не зажигает, не строит, не поддерживает. Если она больше не влюблена, значит, ее здесь нет. Если у вас нет смелости это принять, значит, и вас здесь нет. Остается только тень, которая ждет, пока она уже научилась жить без вас. Если вы дошли до этого момента, назад пути нет. Потому что теперь вы знаете. Потому что теперь вы слышали те самые фразы, которые говорит женщина, когда больше не желает вас. Когда она больше не выбирает вас. Когда она уже начала уходить, даже если ее тело все еще спит в вашей постели. И если вы решите это игнорировать, вы уже не наивны. Вы соучастник собственного падения. Не все женщины, говорящие «я люблю тебя», действительно вас любят. Не все, кто просит время, запутаны. Многие уже перешли черту, но им нужно, чтобы вы спали, чтобы уйти без вины, чтобы сказать, что они пытались, что это вы не поняли. И если вы сейчас не проснетесь, если не проявите себя настоящим мужчиной, если не возьмете эмоциональный контроль над своей жизнью, вы останетесь тем, кто оглядывается назад и задается вопросом, когда он потерял уважение и достоинство. Сегодня я показал вам 7 фраз, которые не произносятся случайно. Фразы, которые женщина бросает вам, когда вы уже не в ее огне, но она все еще хочет иметь вас в запасе. Вы их узнаете. Если хотя бы одна из них была вам когда-либо сказана, у вас больше нет оправданий, чтобы умолять о любви. Нет причины стучаться в дверь, которая открывается только другим. Это не ненависть к женщинам. Это понимание их такими, какие они есть, а не какими бы вам хотелось. Потому что только мужчина, понимающий женский разум, может перестать быть жертвой и стать хозяином своей собственной истории. Я Селия, и это ваш дом мудрости. Мы не здесь, чтобы плакать о потерянном.
Мы здесь, чтобы вернуть то, что вы еще можете спасти. Вашу силу, вашу мощь, вашу ясность. Если это видео встряхнуло вас, напишите в комментариях одну фразу. «Я больше не обманываю себя». И скажите, из какой страны вы смотрите, потому что не важен язык или культура. Когда мужчина просыпается, все меняется. Подпишитесь. Поделитесь этим видео с тем другом, который все еще ползает за женщиной, которая больше не уважает его. И не уходите пока. Посмотрите видео, которые появятся на экране. Выберите то, что заставит вас чувствовать самое сильное неудобство, потому что именно там, в том, что вы не хотите видеть, находится то, что вам действительно нужно.